Гнут и гнетут холодные ветра упрямую полярную березу. Окно землянки с самого утра дождя косого заливают слезы. Поет на печке котелок воды, клубами пара белого окутан. Сырые стены, и на всем следы мужского неумелого уюта. Здесь можно снять намокшую шинель, ладони протянуть к горячей печи и написать невесте ли, жене ли о невозможной и желанной встрече. И вновь, о кратком позабыв тепле, спешить на зов береговых орудий, в победу верить на родной земле, вот этот камень защищая грудью. Порой случится вдруг затосковать, но даже чайки здесь не часто плачут. Здесь можно жить, здесь нужно воевать. Так люди побеждали на Рыбачьем.